сольный. Сегодня, ну такой тизер небольшой, поэтому 5 октября, вот уже через 3 недели, приходите на наш сольный концерт в клуб Тау. Кто будет сегодня громче всех петь, я, может, подарю пару билетов, так что я буду сейчас... С этого момента... Ладно, давай я тебе сразу подарю. Ты придешь? 5 октября. 5 октября. Все так, у меня есть реально, я подготовилась. Сейчас. Это реально действующий билет. Так, давай, дружище. Передадите, да? Так, вот этому парню. Так, вот тебе достается билет. Спасибо тебе, давай. 5 октября жду тебя у сцены прям. Давай. Нам нужна твоя поддержка. Все, сейчас я буду с этого момента наблюдать за всеми, кто будет себя хорошо вести, петь, улыбаться, дарить хорошее настроение друг другу. Потому что это самое важное. Но поскольку сегодня у нас такой немножко душевный движ,